Итак, здравствуйте, уважаемые подписчики, гости нашего канала. Сегодня мы на очередном объекте нашем будем заниматься демонтажом данной конструкции. То есть видно, что печка пришла в негодность, сделано все неправильно абсолютно. По примыканию здесь видно, что не проложили изоляции никакой. Также видно, что здесь у нас подтеки уже идут с трубы, то есть протекает. Ну и также изоляции нету здесь. В перекрытии проходящий узел сделан совершенно неправильно. Ну, соответственно, топка выполнена тоже без футировки. В результате, что происходит, видно. Плита установлена неправильно тоже. Вот. Прямо на плиту сразу положили кирпичи. Плита, соответственно, потрескалась. Плита нагревается, начинает все двигать. Все трескается, лопается. Вот. Так, пойдем посмотрим камин. Камин у нас тоже тут такой вот. Топочка совсем маленькая, видно, что тут 25 сантиметров дрова. То есть какие тут дрова укладывать непонятно. Поддувальце сделано. Тоже оно не работает в открытых очагах. Вот. Там футировки нету. Нету футировки. То есть тоже все потрескалось. Вот. Тут шамот непонятно зачем-то положили, хотя его надо было в топке делать. Итак, поднимаемся сейчас на второй этаж. Был обшит вагонкой. Тоже нарушение всех норм. Это я уже подвесил ее. Вот. На брусах лежит. Труба остается. Она, в принципе, нормальное состояние у нее, хорошее. Вот. Труба подвешена. Все, начинаем разбирать печку. Ну, тут темно, я уже не буду показывать. Трубу нужно либо штукатурить, либо обкладывать плиткой, но ни в коем случае не обшивать вот так вот деревом сразу и не закрывать ее. Чтобы она была доступна, чтобы было видно, чтобы мы могли всегда контролировать где-то какие-то утечки, трещины, чтобы мы их видели. Вот. Подвешена труба вот таким не хитрым, несложным способом. Так что надо, чтобы подвешивать, следить нужно за несущими балками. У нас несущая балка здесь проходит возле трубы, вот на том брусе. Так что у нас труба спокойно висит. Начинаем разбирать. Ну и старая печка у нас уже разобрана, и начали камин выкладывать на таком уровне сейчас. Топка футируется огнеупорным кирпичом. Ядро шамотное не связано с внешней кладкой. Так вот у нас новый дымоход. Внизу новая печка построена. Новым дымоходом подходим к старому существующему дымоходу. Вот он, я тут место освободил, уже шкаф старый убрал. Вот. Проложил суперсилкой. Здесь старое железо осталось. Но, слава богу, было место, чтобы проложить вокруг. Прорезать шире сделать не позволяет. Здесь балки идут несущие. Вот здесь одна и с той стороны одна. Внутри дымоход обязательно тряпкой все чистим, вычищаем, чтобы не было соплей. И вот это вот расстояние, чтобы нам порядовка совпала со старой кладкой, то есть заранее высчитываем расстояние, считаем, какие нужно делать швы, плюс-минус, там несколько миллиметров, но не забываем, что толстые швы делать нельзя. То есть это надо все предусмотреть заранее. Процесс соединения нового дымохода к старому. Вот с одной стороны видно, заложил стенку, сделал упор для дымохода, и теперь можно снимать брус и выкладывать остальной дымоход.
Тут видно, что труба немножко смещена, новая, но это из-за того, что необходимо было место для изоляции. В дальнейшем дымоход будет штукатуриться и обкладываться плиткой. И вот что у нас получилось. Вот такой вот камин несложный. Витебский кирпич обработан печным маслом Atom Color. Уже испробовали и потопили. Один зуб сделан в камине. Вторые зубы я не делаю. Они ни к чему. Всем спасибо за просмотр.